Привет, ребята! Канал Рамус. Ждем ураган. Приехали в магазин в надежде, что что-то еще купим. То есть, магазин называется Sam's Club. Я не думаю, что там можно поснимать. Если получится, что-то поснимаю. Полки. Сейчас. Что? Покажи, что мы взяли. Так, полки почти пустые, почти полные. Мы взяли вот такие вот маффины, да. Я буду только с Лиска у нас простудилась. Батарейки взяли, фонарик. Так, виноград берем, Red Bull сейчас выпьем. Ну, то есть продукты есть, вон даже арбуз есть порезанный, вот продается. Арбуз, это что? Ананас, клубника, вот такое все, овощи. То есть покупай не хочу, 5, 8, 10 долларов. Так. Вот клубника, 5 долларов, страуберис. А это что? Это такой виноград длинный, да? А, вот это? Да. Свит. Да, виноград такой. Вино стоит полно, пиво. Сейчас, может, каких-то консерв возьмем. Так, орешки можно взять. Видите, как в магазине полки? Просто все пустые полки в магазине. Вот это В Орландо. Так это ж не Walmart. Да, я еще в Walmart зайду, покажу в Walmart. Здесь просто вход по карточке, да, здесь вход по карточке типа украинского метро, там что-то похоже. Так здесь как бы людей костюмы, потом немного. Так, идем посмотрим, водичка. Если здесь, то мы, короче, вообще воду даже не купили, не успели. Так, вот здесь вот была вода, целые горы. О, там кофе можно перекрутить, вот парень стоит, крутит. Нет воды, да? А, там была вода, да? Или здесь? Вон Фиджи есть, видишь? 21 доллар. Это упаковка Фиджи, вот такая коробка. не надо. Я это не... Скажи, Ален, он очень похож на метро, да? Там и техника в начале есть. Простой воды нет. Хочу показать вам, кто не видел фотку. Такая вот пачка чипсов. Если вот сравнивать со мной, сколько? 5 долларов. А мы тут покажем Walmart пустой. Приехали в Walmart. Сейчас покажем, какой он пустой. Сейчас покажем, какой он пустой, Лиза подсказывает. А может и не пустой. Я здесь вообще людей просто тьма, да? Так, что нам надо? Нам надо сметана, да? Это сыр. Что за сыр? Моцарелка, да? Моцарелла. 2,98. Это 2,78. Полки с хлебом пустые. Бананы почти пустые. Овощей нету, бананов нету. Голодуха. Вот там вот хлеб лежал. Вот тут хлеб лежал. Немножко есть хлеба и все. А так все пусто. Тоже лежал хлеб. Пусто. Вот пустый магазин нас нет. Да. Котик подсказывает. Пустые магазины, полки. Я хочу показать, да, что консервов нету тоже. Все консервы разобрали. Одна. Одна есть? А то грибочки.
Грибы. Все. Несколько. Вот это такие только маленькие консервочки вот такие остались. Ну, это так, на раз. На один зуб, да. Больше денег потратишь, чем съешь. Пустые полки в Walmart, ажиотаж. С Орео было. Все забито было. Да там, Лиза, там их пару штук осталось. Сок разобрали, это вместо воды. Воды нет, наверное, и сок разобрали. Как вроде перед голодухой какой-то. Сахар есть. Берем сахар. Покажи, какие пачки. Такие большие есть упаковки. По 11,3 Никогда не видела. килограмма. В принципе, мы все взяли. Только сейчас пойдем посмотрим воду еще. И покажу вам. О, даже чипсы разобрали. Ну давай покажем ряд с чипсами. Здесь были чипсы. Здесь когда-то были чипсы. Сладости еще есть. Сладости еще есть, да. А с чипсами, Дотя, уже не сложилось. Здесь во Флориде вода – это стратегический продукт. Не так хлеб, как вода даже. Так, ну вот. Сейчас, Лиза, дойдем. Вот сладкая здесь была вода когда-то. Энергетики разные, такая вся чепуха он осталась. Даже пиво разметают. А вот здесь было, горы воды были когда-то. Ни одной этой самой. Вон до сани какие-то поставались. Все. Нету воды вообще. Все, ребятки, всем пока. Я думаю, вам не будет интересно смотреть, как мы будем стоять на кассе. В следующий раз видео, наверное, буду снимать уже, если получится. Сам непосредственно ураган. Будет он или нет, я не знаю. Но идет в нашу сторону. Да? Что ты говоришь? Если мы увидим. Если увидим, да, я буду снимать. Все, всем пока. Пока.